кричалки. Ребята, любите кричалки? А какой народ громче, девчонки или мальчишки? Давайте проверим. Мальчишки будут кричать ха-ха-ха, ха-ха-ха, победить девчонок просто ерунда. Мальчики, давайте повторим эти слова. Ха-ха-ха. Победить девчонок просто ерунда. Маш, дальше. А девчонки Будут кричать хи-хи-хи, хи-хи-хи, не говорите чепухи. повторяем, девочки. Хи-хи-хи, хи-хи-хи, не говорите чепухи. Ребят, девочки, 2 раза. Хи-хи-хи, хи-хи-хи, не говорите чепухи. А теперь начинаем кричать. Женя Марухленко, громко мы не кричим. Ты меня слышишь? Мы не на стадионе находимся. Так, 3, 4. Мальчики и девочки вместе кричим. Повторяем, ребята. А на улице мороз, ну-ка все потерли нос. Трем носик. Ни к чему? Ни к чему набить баклуши, быстро все взялись за уши. Быстро взяли за ушки все. Покрутили, повертели, вот и уши отлетели. У кого не отлетели, с нами дальше полетели. Головой покачали, по коленкам постучали. По плечам похлопали, а теперь потопали. Молодцы, ребята, браво! Вы играли все на славу. Ой, я с вами заигралась. Ведь Дедушка Мороз приказал мне принести ему волшебный ларец. Где же он? Что это за ларец? В этом ларце хранятся новогодние желания ребят. И Дед Мороз велел мне ему принести срочно этот ларец. Да вот же он! Кто ларец? Подожди. Подожди, а ребята успели загадать желания? Ладно, давайте так. Пока играет музыка, передавайте ларец по кругу и загадывайте мысленно свои желания. Посмотрите, не уроните ларец. Так, сейчас, Маша, подожди, заиграет музыка. Значит, ребята, вам Маша дает ларец, вы передаете друг дружку, загадываете желания. Подожди, музыку. Я хочу машину! Передаем. Быстро передаем. Машина настоящая! Загадали желание, передаем. Куда? Теперь родители. Давайте ларец мне. Говори. Говори, давайте ларец мне.
Женя тут полазил, теперь... Среди лесов, среди снегов я с дедушкой живу. И жизнь моя, как сладкий сон, как сказка наяву. Сегодня Здравствуйте, ребята, здравствуйте, гости дорогие. Здравствуй, хлопушка, хохотушка. Вижу, ваш праздник уже начался. И я сразу поняла, меняемую выдержку Мороза здесь уже ждут. Правда? Да! Они елочка у вас красивая. Скоро, совсем скоро зажжется на ней волшебная... Это искусственная! Ребята, те, кто танцует танец, вышли и построились.